Приветствую, дорогие друзья! Шалом хаверим! Решил поделиться с вами своим небольшим опытом. Когда хочется разжечь костер, особенно вот именно зимой, это всегда проблема, потому что снега много. И где бы ты его как снег не копал, это получается, что он у тебя провалится до самого, на всю толщину снега. И он получается там в снегу горит, и от него тепло только как бы это. Поэтому я всегда стараюсь разместить костер на чем-нибудь, на каком-то дереве, на каком-то поваленном дереве. Вот так, как сегодня. Этот пенек такой, я смотрю, думаю, это самый раз. И это сухо. И что интересно, вот данный вариант у меня получился чем хорош, что он получился у меня типа как печка. И от него, главное, жар такой, тепло. Прям никуда не улетает. И стоишь, просто тепло. Так-то ветер уносит тепло, а здесь вот именно в этом случае, пожалуйста, великолепно. Получилась такая естественная стенка, и жар прям превосходно стоит, тепло, греет, великолепно. Сейчас можно будет пожарить сосисочки. Это у меня воскресный день, как бы я выхожу маленько расслабиться, отдохнуть от этой домашней этой суеты, рутины. О, как пошло! Великолепно, великолепно. И сейчас уже погода сегодня замечательная, замечательная. Ага. Ничего, он разошелся. Великолепно. Да, Халя? Будем жарить сосиски. Сосиски будем жарить? Ты готов? Готов. Великолепно. И вот так я все время пользуюсь именно таким способом. Либо какие-то 3-4 сырых бревнышка ложишь на снег. И получается как такой естественный колосник. И костер не проваливается. Замечательная погодка. Слава тебе, Господи. Барух Ашем. Благодарю за внимание. Тадараба.